Пожалуй, лучшее решение для теплой присоединенной лоджии. Помним, что при согласовании перепланировки лоджия должна отделяться от помещения дверным заполнением. На этом объекте мы выполнили это условие прозрачными откатными перегородками. Мы применили раздвижную систему с доводчиками и полностью прозрачное остекление. Чтобы перегородки плотно примыкали к откосам, реализовали решение без плинтусов в зоне примыканий. Стык покрытий спальни и лоджии произвели ровно посередине двух откатных дверей. Стыки всегда реализуем в одну плоскость с минимальным зазором, который заполняем герметиком. И в результате получили вот такое отличное решение, которое проходит по всем нормам согласования, а также позволяет сохранить максимум дневного света в вашем интерьере. Не забудь сохранить и подписаться.